Вот и закончилась эпопея с камином. Вот полный вид, как он выглядит. Уже в готовом варианте. Ушло несколько дней. Ну, вечеров вернее. Вставлен камин. Будет висеть телевизор. Обложено камнем, купленным в Леруа. Положена вот сюда мозаика такая с натурального камня. Камин с 3D эффектом. Дымит там. Уголочки. Снизу уголки. Заброшированные полки с сосны, скрытые лаком. Очень смотрится эффектно, красиво. Так что желающие, кто хочет такой камин, делайте себе, не бойтесь. Все делалось своими руками. Так как я мастер-отделочник, ничего сложного нету. Главное, чтобы руки росли с того места. И здесь сделано поддувало, где затягивает воздух.